не було ніяких сумнівів звідки ти приїхала. Ти не тільки тисячу разів нагадала, яка ти шпигунка, і звідки з якої країни ти ще й сорочку вишиванку сама одягла, і всіх хлопців, і маму весь колектив. Ребята, сядьте сюда быстро. Сели, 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 сели. Ты знаешь, особо объяснять не надо. Катя, все знают, откуда я приехала. И вы знаете, я, честно говоря, э, вспоминаю то время. Мы сейчас дам такую серьезку. Но я в, в то время, когда училась в школе, это был 1900 год. Ну, пионерские галстуки. И мы тогда все знали, в каком костюме латыши, в каком русских, в каком узбеке, таджикс, таджики даже марки собирала. Правда, клянусь вам. Но познакомились с Лаймой, помнишь? Был такой фильм, э, может, вы знаете, называется «Инспектор Гул». Детектив. О, -о, -о, -о. рассказала. Лайма играет роль иностранной певицы в ресторане. Это снималось тут, в Прибалтике. Да. Я думаю, я ее запомнила в те годы. Потом, конечно, я увидела «Еще не вечер, еще не вечер». Понимаешь? Ну еще, еще. Так хватит, ну хватит. Мама всегда любила Леонтьева. Кажется, ну так нравится, когда все в лосинах. О! Так это все. Так это все как-то ух. Тебе завжди лайма понравилась? Мне лайма очень всегда нравилась. Мне, я сейчас смотрю, думаю, боже мой, у нас, у нас там разница два года, грубо говоря. А, а, а я как, знаете, ну, как в фильме вот это, свинарка и пастух. Ну, не, не свинарка, а свинья, которая там бегала, ну, она их выращивала. Ну, правда, я так стесняюсь, что я поправилась. Да ну, ну, что ты со поправилась, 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 поправилась. Ну, потому что мне неудобно. Особенно все присылают таких журналистов, как Катя. Я еще больше, как цистерна. Ехали же в машине в этот в аэропорт, а там журнал, знаешь, бортовой журнал, как в самолетах. И написано, если у вас растет живот, значит, вы в жировой ловушке. Так что мы, друзья, в жировой ловушке, и после этой съемки, после лаймы в Айкуле, ложимся на клизменные процедуре клизмон. Французская процедура клизмон. Латвійська публіка така холодна. Насправді, тут то тільки тобі вдається підняти на ноги з зал дзінтарі. Щоб підняти людей на ноги, треба впасти з ног самої. Ти бачиш, як я встаю? Я мокра, як грішниця в церкві, знаєш. А де заяць? Арсеній. Арсеній сюди. Арсеній. А ну дай, я Красиво. А Ану, стань. Я... Фейс-контроль нормально пройшла? Треба гроші зібрати, тут трохи заробимо. А, а Каті ще фінансовий вопрос. Дай. вы не представляете, вот есть такая закрытая песня в нашем репертуаре, называется «Не проститутка, а просто влюбчивая». Может, вы слышали? Слышали? Вы не понимаете, как ее поет Лайма. Ну, я же не пойду сейчас, Лайма, выходи петь про проститутку. Она говорит мне такую фразу, а мы выступали на закрытом, нам даже не записана эта песня. И Лайма заходит ко мне в гримерку и говорит, слушай, ты когда пела эту песню про проститутку, это же полностью про меня. Это, это про всех нас. Тут не, не в этом дело. Куплет-трепет, куплет-трепет. У, ну, это когда я утром после банкета. Ты, то без завтра. Утром зеркала не радуют. Значит, вчера, Катя, было весело. Если проснулась без юбки я, значит вчера. Королевская, не проститутка а просто влюбчивая, просто влюбчивая и доверчивая. Не проститутка а просто влюбчивая, просто влюбчивая и доверчивая. Все, <свят> друзья, я желаю вам всем мира, никого не слушайте, все информация вкус. пошла.